Добрый день, дорогой зритель! Сегодня я хочу показать вам, как можно самостоятельно сделать такую картину. Для этого вам не потребуется специальных навыков или художественного образования, только немножко строительных материалов, ну и, конечно, художественных принадлежностей, которые вы можете купить в любом магазине города. Основой картины являются живые оттиски растений на шпатлевке. Здесь очень важно помнить, если мы работаем со шпатлевкой, то основа картины должна быть жесткой, такая как фанера или ДСП. Шпатлевка сама по себе гибкая и пластичная, но только пока она не высохнет полностью. Если шпатлевка будет нанесена, например, на холст, то при высыхании она может потрескаться и даже отвалиться, потому что холст как бы хорошо не был натянут, но все равно очень подвижный. Для работы я выбрала фанеру 4 мм. Предварительно прогрунтовала ее акриловой шпатлевкой и дала высохнуть. При разведении шпатлевки важно помнить, что сухую смесь мы добавляем в воду, а не наоборот. Замешивать можно ложкой, шпателем или мастихином, в зависимости, какой объем нам потребуется. Здесь нам необходимо равномерно распределить шпатлевку по поверхности, в тех местах, где мы планируем разместить оттиски цветов. В данной композиции это середина полотна. Толщина слоя не должна быть очень толстой или очень тонкой, миллиметров 4-5 будет вполне достаточно, чтобы слегка утопить растение для получения нужного оттиска. Распределяем цветочки и листики по поверхности, прижимать цветы можно руками, а можно скалкой, слегка прижимая. Если мы снимаем листик и нам не нравится оттиск, не обязательно заново все разравнивать, можно сделать оттиск поверх него, это даст дополнительный рельеф картине. После того, как мы сняли все растения, оцените взглядом, как много у вас свободного пространства, или наоборот, все полностью покрыто цветами. Должен быть соблюден баланс. Сверху и снизу я сделаю ровные полосы, которые впоследствии нанесу по талии. Теперь картине надо дать высохнуть около суток. После высыхания необходимо пройтись шкуркой, чтобы убрать острые края шпатлевки. Далее картину можно прогрунтовать строительной грунтовкой. Это не обязательно, но грунтовка собирает остатки пыли после зашкуривания, укрепляет полотно, и краска будет впитывать в себя гораздо меньше. Далее переходим к окрашиванию. Для основного фона я также взяла простую строительную акриловую краску, которая осталась после ремонта, и заклировала ее колером из Leroy Merlin за 35 рублей. При окрашивании фона особо тщательно надо прокрасить рельефную зону. Темпирующими движениями необходимо вбить краску. Сделать 1-2 слоя в зависимости от плотности вашей краски. Между слоями дайте краске просохнуть. Акриловая краска сохнет быстро. Если вы торопитесь, то можно помочь феном. Не забывайте прокрасить торцы картины. Тогда не обязательно делать раму, и картина будет смотреться целостно. Таким образом прокрашиваем все полотно полностью. Иногда полезно смотреть на полотно под разными углами, и тогда вы сможете обнаружить непокрытые участки. Вот что получилось после окрашивания картины в основной тон. Не забываем, что колер после высыхания дает тон немножечко темнее, поэтому при замешивании краски всегда помним об этом. Дальше начинается самое интересное. Вы выбираете цвета, которые будут в вашей картине. Не бойтесь ярких красок. При патинировании картины в дальнейшем краски в любом случае будут приглушены. Очень красиво получается, когда краски смешиваются между собой, и получаются очень глубокие мягкие переходы. Пока краска не высохла, наносите сначала один цвет, потом другой оттенок, смешивайте их между собой, экспериментируйте. Это очень интересно. В любом случае краска останется только в самых глубоких рельефных зонах, поэтому вы можете накладывать краску, дальше стирать влажной тряпкой, если вам что-то не понадобилось, и перекрывать заново до получения желаемого результата. По рисунку смотрите, какие краски более подходят для вас, потому что здесь у меня я использовала цветочки, и я их выделила самыми яркими красками. Это синие васильки, желтые, лаванда у меня здесь почему-то оранжевая, но в картине потом это выглядит очень актуально. Приступая к этапу окрашивания цветов, важно помнить, что акриловая краска очень быстро сохнет. И если вы начали разукрашивать, то здесь этот этап необходимо закончить, завершить до конца. То есть мы не можем здесь бросить и оставить картину на ночь. Если мы это сделаем, то акриловая краска высохнет, и мы уже не сможем стереть основную краску. То есть наша задача здесь заполнить весь наш рельеф, наши глубинные зоны, а все остальное нам придется стереть. Поэтому если вы приступаете к этому этапу, то вы должны его завершить до конца. Ни в коем случае нельзя оставлять картину вот в таком виде надолго. Когда вы уже закончили
накладывать краску на основные элементы. В моем случае это папоротник, это листочек хосты, это лаванда, цветочки. Когда мы закрасили все основные элементы, у нас остаются пустые зоны, пустое пространство, которое тоже необходимо закрасить любыми цветами, просто для того, чтобы картина была покрыта и, так скажем, создала небольшой объем, такую художественную грязь, которая тоже впоследствии даст очень хороший эффект. Когда мы закончили окрашивание, нам необходимо снять лишнюю краску с картины. Мы берем тряпочку и промакивающими движениями снимаем излишки краски. Рельефная зона должна просохнуть. Для этого необходимо 30-40 минут дать картине полежать, высохнуть, но не дольше. Иначе акриловая краска засохнет, и мы не сможем снять вершки, так называемые. И дальше мы переходим к основному этапу снятия краски. Начинаем стирать краску. Мы берем тряпочку не мокрую, слегка влажную, даже полусухую, и начинаем стирать то, что нам не нравится. Не забывайте часто споласкивать тряпку, чтобы краски между собой не смешивались и не создавать грязь. Когда мы стираем одну зону, сполоснули, затем переходим к другой зоне. Как вы видите, краска стирается очень хорошо и остается только в рельефе. Картина начинает проявляться. Это очень интересно. Тонировка картины будет проходить в 3 этапа. Первый этап – это основной цвет, которым мы изначально закрашивали все полотно. Это бежевый цвет. В дальнейшем будет серый цвет, и третьим завершающим этапом будет белый цвет. Самое главное правило тонировки или патинирования, кому как удобней, это полусухая кисть. Она должна быть чуть-чуть еле влажная. И все движения направлены только в одну сторону. Для того, чтобы получить правильный эффект, вам нужно макнуть кисть в краску и дальше практически полностью вытереть ее об салфетку. Основным цветом мы прошлись по зоне с цветами, и дальше мы прокрашиваем фон тем же самым основным цветом, бежевым. Дальше переходим к патинированию серым цветом. У меня он остался от старой картины, от предыдущей. Он даже у меня не серый, а слегка такой интересный цвет получился, серый с фиолетовым оттенком. Я добавляла в серый цвет розовый, и такой получился сиренево-грязно-серый цвет. Он как раз мне здесь очень хорошо подошел. Не забываем мыть кисточку между красками. Это важный фактор успеха. Здесь мы начинаем видеть, какая глубина у нас появляется, когда картина становится более темной. Середина более темная, чем основной фон. За счет этого она становится более яркой и выпуклой. Тонировку белым цветом мы делаем не только на зоне с цветами, но и по всей площади картины. Тонирование белым цветом мне напоминает первые дни морозной зимы, когда трава еще зеленая, а ты с утра выходишь на улицу и видишь, как все покрыто белым инеем. Как раз это сейчас и происходит с нашей картиной, мы покрываем ее инеем. Цвета картины остаются все такими же яркими, а картина покрывается белесым налетом. И проявляется объем за счет того, что предварительно мы покрыли картину еще и серым цветом.
Таким образом, вся картина у нас покрыта. Мы ее затонировали. Белый цвет это последний. Дальше надо дать картине просохнуть, потому что следующим этапом у нас поталь. И поталь очень легкий материал, который любит прилипать ко всему. Если у нас будут не высохшие элементы, то можно ожидать, что поталь к ним прилипнет, а нам это не нужно. Вот что у нас получилось после окончания тонировки. Картина уже яркая, но после добавления потали она заиграет яркими красками. Для нанесения потали нам понадобится специальный клей для потали. Я использую клей фирмы Таир. Я наношу его по всей поверхности, там, где я хочу увидеть и нанести поталь. Там, где будет клей, поталь закрепится. Там, где его не будет, ее можно будет легко снять кисточкой. На каждой баночке с клеем для потали написано время, которое необходимо выждать после нанесения клея. В моем случае это 6-10 минут. Я прокрашиваю элементы и оставляю картину на 6-10 минут до получения специального отлипа. Пальцами я проверяю, насколько клей хорошо просох. И дальше начинаю наносить листики потали. Так как зона покрытия у меня небольшая, я нарезаю имеющиеся листы и аккуратно их прикладываю. Поталь прилипает в необходимых местах. Дальше я даю некоторое время высохнуть и потом аккуратно прохожусь кистью, снимая лишние элементы. Так я проделываю с двух сторон, сверху и снизу. И дальше начинаю проходить кистью, чтобы убрать излишки. Для закрепления потали мне потребуется специальный лак для потали, так называемый шелачный лак. Поталь покрывается только им для того, чтобы она не окислялась. После того, когда работаешь с поталью, всегда остаются эти крошечные маленькие частички потали, которые летают в воздухе и прилипают к столу, к рукам, к одежде, к лицу, везде. Поэтому вот ловите лайфхак. Это можно, лишние крупинки можно убрать с помощью специальной щетки для чистки одежды. Легкими движениями провожу по картине, и поталь прилипает, и ничего не остается. А вот и наш результат. Смотрите, пробуйте, делайте. Надеюсь, у вас все получится. Если вам понравилось, пишите в комментариях, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал.